как сделать ремонт дешевле. Медведя за борт, зеркало убираем, столик за борт. Не понимаю, зачем так дорого, все это можно сделать гораздо дешевле. Изголовье, все это нафиг. Растение, не знаю, надо оно вам или нет. Это все можно выкинуть. Вот здесь у нас указана цифра, за сколько мы сделали ремонт в данной квартире. А вот здесь у нас указана цифра, сколько вы можете сэкономить и сделать ремонт в совершенно такой же квартире, но гораздо бюджетнее. Какой ремонт делать, выбирать именно вам.